особыми, видите, да? Далее, если аллергический ринит, это ощущение зуда и першения в горле плюс кашель, симптомы, да? Если это муковисцидоз, влажный продуктивный кашель с трудноотделяемой мокротой, понимаете, как плюшоподобное описывается. Далее, поперхивание пищи или грудной кашель – это повторяющаяся аспирация. Лающий грудной кашель – это что? Размягчение хрящевого каркаса мышц бронхов или же хрящей, трахеобронхомаляция, сдавление дыхательных путей. Может, так? Это дети не вылазят с обструктивным бронхитом. У подростков и у детей после 7 лет, доктора, психогенный кашель имеет место. Знаете, когда приходит ребенок на прием, и мама говорит, вот мы не вылазим с кашлем, вот он кашляет и кашляет. Пока вы с мамой беседуете, вы следите за ребенком. Дети такие, вы знаете, они прислушиваются, о чем говорят родители с врачом. И вдруг вы замечаете, что у меня часто бывает, заходит в кабинет, прям начинает кашлять. Я не обращаю внимания. Понимаете, кашляет, я с мамой, она мне собирает жалобы, а сама я смотрю, прислушиваюсь. Когда ребенок видит, что на него не обращает внимания, он вдруг перестает кашлять. И мама спрашивает, ну что, он кашляет? Нет, не кашляет. Если он увлекается, рисует мозаику или чем-то кашляет, поймите, мама говорит, нет, никак. Вот это удивительно, говорит, ночью не кашляет, а днем, говорит, просто приступообразно. Это психогенное, надо искать причины. Знаете, и он имеет место сейчас. Конечно, в первую очередь невропатологу на консультацию обязательно, да? Вот это. Дальше. Интерстициальные заболевания легких у детей. Реже не забывать, конечно, о специфической патологии. У детей могут быть, да?